Но все же я решился. По сути, мой сосед своей смертью спас меня, потому что мой замок болтался на 2 болтах, а дверь была исцарапана. Все-таки это существо рано или поздно попало бы ко мне в квартиру. Хорошо, что у меня есть страховка. Пришлось вызвать полицию. Доплатив немного денег, я поставил себе новую крепкую дверь, на которой была огромная щеколда. Так что на ночь я теперь всегда запираю на нее дверь. Сотрудники полиции удивились, что я не пью алкоголь. По их мнению, надо напиться, чтобы не заметить, как в мою квартиру ломятся грабители. Про соседей я, конечно, ничего не сказал. И про всю эту историю. Все равно никто бы не поверил. Сказал, что просто спал, а утром обнаружил раскуроченный замок и расцарапанную дверь. Через 5 дней обнаружили пропажу соседей. Тел не нашли. В их квартире было все перевернуто вверх дном, и пол был испачкан кровью. Что же произошло со мной в ту ночь? Что же это было за существо, которое невидимого цвета откидывало тень? Для меня останется загадкой. Проходя мимо квартиры соседей, я часто слышал, как оттуда раздается хихиканье и какое-то шорканье. Сегодня в эту квартиру въехали молодожены. Они приходили ко мне в гости, чтобы познакомиться. Мне страшно. Я не знаю, как их спасти.